И леса, главное леса. Смотрите, какие красивые. Сочинил забором. Без лесов камешковую лепить не стоит. Они крепкие, на забор упирающиеся. Видите, какой лес, блин. Супер держит. Там, правда, труба еще была геморройная, но все равно хорошо. Труба сантиметров сколько? 10 где-то от стены. То есть можно реально работать с трубой тоже. И леса. Лес. С укосинами на забор.